И сейчас вам покажу, что такое чистый скрип. Мыла собаку сейчас один раз. Ну, мне эффект нравится. Как вам? Это не я пальцами делаю, если что. Это чистая шерсть, так скрипит. Так должна скрипеть всегда шерсть после мытья шампунем. Внимание, это шампунем. Если она у вас так не скрипит, значит, значит она у вас не промыта. Потом мы уже вот на такую подготовленную наносим маски. И потом она уже так скрипеть не будет.